В эфире проект про бизнес. Здравствуйте. Мы продолжаем знакомить вас с деятельностью Камского центра кластерного развития. Месяц назад в состав машиностроительного кластера вступил Челнинский метизный завод Катр. Подробнее о том, чем он может быть полезен для предпринимателей и для челнинцев, находящихся в поисках работы, расскажем в нашем сюжете. В Челнинском метизном заводе «Каттер» производит и реализует крепежные изделия, изготовленные как по ГОСТу, так и по чертежам заказчика из любой марки стали. Благодаря динамичному развитию завод за короткий срок может произвести выпуск необходимой продукции высокого качества. Наличие собственного склада позволяет компании всегда иметь достаточный запас необходимого ассортимента. На сегодняшний день, по словам генерального директора предприятия Анатолия Кириллова, «Каттер» – это единственный в своем роде завод на весь Татарстан, Башкорт. И другие близлежащие регионы. Несмотря на то, что это еще совсем молодая компания, она зарекомендовала себя на рынке как надежного партнера. Наше предприятие основано на трех китах: это срок, цена и качество за кратчайшие сроки максимальное качество по оптимальной цене. За счет этого наше предприятие развивается даже несмотря на кризис. Под строгим надзором профессионалов на заводе получают опыт работы и студенты. Очень часто при обычной процедуре прохождения практики новичков используют как бесплатную рабочую силу. В то время как на заводе «Каттер» молодые люди не только получают колоссальный опыт работы, но и достойную заработную плату. Профессионалы здесь тоже задерживаются надолго. На сегодняшний день в цеху работает около ста человек. ЧМЗ-катери я работаю с самого основания. Работодатель нас обеспечивает стабильным заработком и соцпакетом. Мне здесь нравится. Я работаю уже два с половиной года. В планах у руководства ЧМЗ-Каттер расширить производство. Соответственно, рабочих понадобится вдвое больше. Процесс работы налажен. Производство развивается быстро. Впереди новые горизонты.